наша кухня, она необычная, то есть она старорусская, она практически в Киеве очень мало ресторанов, которые на самом деле держат концепт старорусский, то есть вот от до вот, вот, вот Я. Ну, прежде всего у нас еда, которую можно есть, а потом уже э, смотри глазами, потому что большинство ресторанов смотрят, а когда едят, разочаровываются. То есть у нас прежде всего выдерживается факт чтобы можно было кушать там какая-нибудь китайская, итальянская, французская, все весь Киев готовят, но такую никто не готовит. И люди уже наелись этой всей еды, они хотят что-то новое. Хотя бы ну, что-то новое, то, что ели наши предки. Им интересно побывать в то время, попробовать еду, потому что на самом деле мы стараемся в то время ее готовить. Я же говорю, мы там и в глине печем, и в печи, и в хлебах печем. То есть, ну, именно так и готовили старину база есть, азы есть, а дальше мы уже развиваемся.